Друзья, всем привет! Я врач-кардиолог Томас Томазович, автор страницы «Блог кардиолога» во многих соцсетях. Сегодня я хотел бы поговорить с вами касаемо сердечного кашля. Бывает ли такое понятие, как сердечный кашель, как часто встречается и какие могут быть причины? А перед началом обязательно поставьте лайк, напишите комментарий, поделитесь видеороликом и подпишитесь, если не подписаны. Сердечный кашель, да и вообще кашель, когда у человека появляется кашель, он идет к доктор не находит причину того или иного кашля, из-за чего он возник, явную причину, и говорит: у вас, наверное, это от сердца. Вот вы гипертоник, значит, у вас этот кашель сердечный. Но на самом деле, какой бывает именно истинный сердечный кашель, который может быть в результате патологии сердечно-сосудистой системы? Ну, для начала я скажу, что бывает такой относительный сердечный кашель, к примеру, когда человек принимает такие препараты от давления, как ингибиторы АПФ, то есть прилы. За счет увеличения брадикинина происходит повышенная сухость бронхолегочной системы, и у определенного процента людей на ингибиторы АПФ прилы, я напомню, это энолаприл, периндаприл, рамиприл, лизинаприл, трандалаприл и так далее, то есть лекарства, которые заканчиваются на прил, может быть сердечный кашель. Но это не 100% людей. Кстати, у женщин, значит, на прилы бывает кашель чаще, чем у мужчин. И в чем еще особенность? Чем тяжелее сердечно-сосудистая патология, пример хронической сердечной недостаточности, тем чаще прилы вызывают сухой кашель. И это, к сожалению, потому что те же самые ингибиторы АПФ, прилы, это препараты не только от гипертонии, это препараты также и от сердечной недостаточности, и от почечной недостаточности. И при их отмене, либо замене на другую группу препаратов, сартанов, к примеру, кашель, вызванный прилом, пройдет за несколько дней, ну максимум за несколько недель, максимум. То есть это на практике редко встречается, чтобы человек кашлял от прилов, потом ему меняли на другую группу препаратов, у него кашель сохранялся там месяц, к примеру, и так далее. Обычно это несколько дней. Но если сохраняется месяц, конечно, здесь нужно искать причину уже не в прилах. Ну так вот, это такой опосредованный кашель, вызванный сердечным препаратом. Это не истинный прям сердечный кашель, то есть человек кашляет не из-за сердца, не из-за патологии сердца, а именно из-за применения этого сердечного препарата. И, как я сказал, если у человека возникает сухой кашель на ингибитор АПФ, его, как правило, меняют на сартаны. Там лозартан, valsartan, telmisartan, кандесартан и так далее. Эта группа препаратов, они реже дают сухой кашель. Бывает в определенных процентах, но намного реже. Другие препараты среди побочных эффектов также могут вызывать кашель, к примеру, бета-блокаторы, но это встречается также крайне редко. То есть из-за препаратов, которые могут вызывать сухой кашель, это чаще всего ингибиторы АПФ, вот, как я сказал, за счет этой брадикининовой системы. Также из-за чего может возникать кашель в результате патологии сердечно-сосудистой системы. Пробежки аритмии, экстрасистолия. Рефлекторный сухой кашель может быть на этом фоне, особенно когда это у человека впервые, ранее никогда не беспокоило. Бывают люди, говорят, что вот я почувствовал перебой в сердце и тут же начал кашлять. Естественно, кашель сухой, как и с ингибитором АПФ. То есть пробежки аритмии могут давать рефлекторный кашель. Кстати, при ингибиторах АПФ, забыл сказать, этот кашель как раз приступообразный и чаще всего возникает ночью. Если человек чувствует пробежки аритмии и вслед за этим происходит рефлекторный сухой кашель, конечно, здесь нужно сделать суточный монитор Холтер, установить, что за аритмия, и назначить лечение, если оно требуется. Также в литературе описывается сухой кашель и в результате перикардита, то есть воспаление околосердечной сумки. Перикардит бывает сухой перикардит, эксудативный перикардит, но это воспалительный процесс. Может быть сухой кашель, честно, на практике я не встречался с перикардитами, не раз встречался, но именно вот такой, чтобы акцентированный был кашель на фоне этих перикардитов, нет. То есть в основном жалобы человека на слабость, недомогание, озноб,
озноб, повышение температуры, там на ЭКГ есть специальные определенные признаки перикардита. Особенно при эксудативном перикардите будут изменения на УЗИ сердца, будут признаки воспаления по анализам крови и так далее. А так, чтобы это перикардит проявлялся исключительно кашлем и больше ничем, ну, такое было, лично я не встречал. В литературе описывается как один из симптомов сухой кашель при перикардите, но на практике, вот за 12-летнюю практику, я ни разу такой вот акцентированный кашель, сухой кашель именно при перикардите я не встречал. На первый план выходят вышеописанные другие симптомы. Но самое главное, о чем я хочу сказать, это хроническая сердечная недостаточность. Да, действительно, при хронической сердечной, застойной сердечной недостаточности может быть кашель, но также это не является основным или единственным симптомом при ХСН. Чтобы у человека возник именно сердечный кашель, в результате хронической сердечной недостаточности должны быть изменения как минимум на УЗИ сердца. То есть должны быть большие полости сердца, должен быть застой по малому кругу кровообращения, повышение давления в легочной артерии, плохо работать клапанный аппарат, измененная фракция выброса. Ну, бывает, конечно, сердечная недостаточность нормальной фракции выброса, но все же. То есть должна быть клиническая картина ХСН. Когда человеку говорят, да у вас сердечный кашель, человек бежит в интернет, начинает что-то читать, потом пишет мне, говорит, вот мне доктор сказал, у меня сердечный кашель. Я говорю, ну сделайте УЗИ сердца, делают УЗИ сердца, все в норме. Делают анализ крови на натриуретический пептид в норме. Ну, о чем здесь можно говорить? Ну, какой здесь сердечный кашель? Я, как человек, как врач, который работает в отделении, в центре ХСН, хронической сердечной недостаточности, я, конечно, вижу таких пациентов, застойных пациентов, по малому, по большому кругу кровообращения. Каждый день их вижу, каждый день их лечу и веду. И что хочу сказать, у малого процента бывает именно кашель. И еще раз повторю, этот симптом выходит не на первый план. В основном их беспокоит слабость, одышка, отеки нижних конечностей, учащенный пульс, либо уже на фоне ХСН развивается мерцательная аритмия и так далее. Где-то там фоном может быть именно кашель, но редко кто на него прям акцентированно жалуется. Да, я не спорю, при хронической застойной сердечной недостаточности может быть кашель, но если человек делает УЗИ сердца, и там все в норме, но о каком сердечном кашле может идти речь? А также застойная сердечная недостаточность по малому кругу кровообращения может отражаться еще и в виде гидроторакса, то есть накопление жидкости в плевральных полостях. Есть даже такое исследование, как УЗИ плевральных полостей, и там может быть жидкость в результате ХСН, в результате застойной хронической недостаточности. Поэтому, если есть такая возможность, у кого подозревается ХСН и кашель, то можно сделать еще и УЗИ плевральных полостей. Но если там все в норме, если никаких отклонений нет, то и о сердечном кашле можно забыть, то, скорее всего, у вас кашель вообще не связан с сердцем. А те, у кого есть ХСН, то есть хроническая сердечная недостаточность, застой по малому кругу кровообращения и дополнительно к этому появляется кашель, как его лечить? Необходимо получать терапию от сердечной недостаточности. То есть нет смысла там какие-то откашлевые, противокашлевые препараты. Если это проявление хронической застойной сердечной недостаточности, застой по малому кругу, необходимо получать терапию от хронической сердечной недостаточности. В общем и все. То есть, что я хотел вам сегодня сказать. Основная грубая такая патология сердца, которая может вызывать и чаще всего встречается, при которой сердечный кашель, это хроническая сердечная недостаточность. Если у вас нет хронической сердечной недостаточности, вы не принимаете ингибитор АПФ, у вас нет частых пробежек аритмии, то вообще забудьте про такое понятие, как сердечный кашель.
В интернете он сильно растиражирован, порой человек обследуется, ничего не находит и все списывает именно на сердечный кашель, но на практике, как врач-кардиолог, говорю, что прям истинный сердечный кашель встречается крайне редко. Если у вас с сердцем все в порядке, ищите причину вашего кашля в другом. Обращайтесь к пульмонологу, обращайтесь к аллергологу и так далее. Всем спасибо, кто досмотрел этот видеоролик. Обязательно подписывайтесь на мой телеграм-канал, на мой YouTube, на мой инстаграм-блог кардиолога. Пишите комментарии и ставьте лайк. Всем пока, всем здоровья.